всегда любовью и негой упоенный, безмолвно пред тобой колено преклоненный, я на тебя глядел и думал, ты моя. Ты знаешь, милая, желал ли славы я? Ты знаешь, удаленно от ветреного света, скучая суетным прозванием поэта, устав от долгих бурь, я вовсе не внимал жужжанию дальнему упреков и похвал. Могли ли меня молвы тревожить приговоры, когда, склонив ко мне томительные взоры и руку на главу мне тихо наложив, шептала ты: скажи, ты любишь, ты счастлив, другую, как меня, скажи, любить не будешь, ты никогда, мой друг, меня не позабудешь. А я влюбленное молчание хранил, я наслаждением весь полон был, я мнил, что нет грядущего, что грозный день разлуки не придет никогда. И что же? Слезы, муки, измены, клевета, все на главу мою обрушилось вдруг. Что я? Где я? Стою, как молнии, постигнуты в пустыне. И все передо мной затмилося. И ныне я новым для меня желанием томим. Желаю славы я, чтоб именем моим твой слух был поражен всечасно, чтоб ты мною окружена была, чтоб громкую молвою все вокруг тебя звучало обо мне, чтоб глазу верному, внимая в тишине, ты помнила мои последние моления в саду во тьме ночной, в минуту разлучения.